Які зброї знаходиться на руках в українців, та яка її частина є нелегальною? На ці питання відповіді знайти майже неможливо. Мене звати Андрій Іванюк, і це проект Прихована камера в зв'язку з останніми подіями. Обіг легальної та нелегальної зброї в країні значно зріс. Один револьвер навіть потрапив у об'єктиви наших прихованих телекамер. Тож далі продаж зброї на очах у свідків. Цікаво, як відреагували люди. Поїхали? Привіт, Привіталіга. Это Привет. Да. Три. Да, вниз. Две? Да. Отлично. Опа. Mm -hmm. Ну неплохо, неплохо. Хороший? Да, классно. Другу будешь показывать? Это не мой друг. Ты это Олега? знаю ты это Олега? Нет. Лева? Да. Здорово. Привет. Андрюха, Привет. Да, да, Смотри, короче. О, нормально. Что? Откуда? А, ты откуда они еще приезжают? -а -а. Ну, я понял. Так это же класс. Да, все, Да, а как куда обычно, ребята. В смысле, ребята? Вы это Лего? В смысле не это Ты что, дебил? Что? Ну, я, да, я, не знал. Одно лицо видел. Я так, а что делать теперь? Ну, а, такое, Вы ничего не видели? Что-то стрёмно. Все, что, вы если что, полицию никогда не будете звонить, да? Не, все, не будет, что, Сейчас под, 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 полиция ты везде новая. Да не, нормально. А что ты сидел тут вообще, Я подошел, спросил, это Лего или нет. Я ждал тебя, да, что ты. Да не да не, все. Нормально. Все, все. Он ну, точно все равно. Я мало вас вот, жду, он бассейн. Он подошел, спросил, или я от Олега. А только так... ты подошел. Привет, извини, ты Олега? Это Олега? То точно, нет? Точно, нет.

сильно не баланс. Да. Да нет, тебе понял. Откуда? Ну, да, это, всегда. Да, это ты, как тэп. всегда. Ну, ладно. Это как бы я Ну, все, хорошо туда. Я пошел. Я, я не знаю, что. Ты, ты, ты это лево? В смысле, он не это лево? Нет. Че, успокойся. Ты придурок. Да все, тихо, тихо. Он тихо, все тихо. видел, как я тебя задавал. Мое лицо видел. Давай, дурак. Ты не купил, мне лицо видел. Ну, давай, давай деньги ну, тогда. Ты серьезно? Нам сейчас в полицию просто позвони, да просто не нафиг Какую полицию? Успокойся. У меня, Успокойся. меня полгорода знаю. Успокойся. Давай. Ты будешь в полицию звонить? Я похож на... <таж> не, не похож, но мало ли. Ну, не знаешь, у меня весь город, да. Ну, понятно. Подвижемся, деньги. Все, давай. Все, беги. Ты никому не еще, да? Да. Все. Все, ну, ты ничего, тебе мне не нравится все-таки. Извини, братуха.

все вот да. Нормально работает? Да, конечно. Слышишь? Да. Э -э откуда привезли? Откуда да. обычно привозят, знаешь? Сестри, Заряжаешь, только попал, попал, и сразу выкидываешь. Вот тут еще два патрона есть. Ну, ну все, хорошо, блин. выкинешь его только потом, ты понял? Да, окей, окей. Ну все, давай, я погнал. Пацаны, вы ничего не видели, да? Вы же не собираетесь на полицию за что что Нет. Ну мало ли там, больше вас это же не интересует, это все дела. По барабану. Точно? Ты сейчас мне так не кажется, нет? Че, кинуть не стрёмно, нас отвечаю. Сидел быстрее, как я тебя передавал на тупом. Я думал, что не с тобой. Я думал, что не с тобой. Ну, все, тупо, тупанул, все. Что делаем? Слышим, давай мы возвращаемся. Это только деньги, слышишь? Я, я... Давайте быстро идите отсюда еще. Идите по быстро, потому что я застрял на карте. уходите, уходите, уходите. Быстро! Подожди, Давай. Ладно, Слушай, нет, это передача скрытая камера, вот там в машине. Человек снимает, можешь помахать туда рукой, честное слово, это лобачено. Что, Помахай рукой туда. Ребят, сейчас. А ты никогда не видел такую передачу? Не, я б***ем ну, на Извиняюсь, это Лена? Это мне? Раз, два, третья. Что сейчас? Лега, а ты лего? Это да. лего. Взял? Конечно. Приговаривались. Смотри, а аккуратно только. Выбросишь его, хорошо? Ну выбросишь, конечно, я же не дорога. Смотри, заряжен. Вот заводится курорт. Да ну, я прокурор. пользоваться не разберусь. Все, только сделал дело, да, выбросил. Я все. понимаю, а что как Откуда привезли его? Вот, смотри. Номера затерты, все? Да, да, вот смотри. Все забито. Давайте, друзья, счастливо. Окей, друзья. Ну, ты ж... Это не с мной. Чувак. Это не со мной. Что, Ну, блин, я подошел, ты сказал, третья лавочка. Я подошел, спросил Леона Анталига. Какая разница? какая разница? Что с ним делать? Он ничего не... Ты ничего не видел, малый, правда? Что с ним делать? Да он ничего не видел, забей. Я подошел, я просто спросил Ирина Анталига. Чувак, ты что ты попадал его? Это не попадало, твое лицо он не видел, забей. Ты, чувак, у меня паника уже начинается. Как так можно? Расслабься. Пожалуйста, расслабься, расслабься. Я его вот сейчас тут завод. Расслабься, дурак, расслабься. Серьезно, пошли. Давай, умотал быстро. Расслабься. Милиции, милиции, милиции. Понял, понял. Ты не понял? Да, да, да. Все, давай. <связь> <связь> здесь. Это <связь> Я извиняюсь, это лега? Это лега? Блин, раз, два, третья лавочка. Привет, это от Олега. Это Олега. Как дела? Привет. Андрюха. Артём, э, знал два. Он сказал два. Все. В смысле два? Два тысячи. Все правильно. Там тысяча долларов и тысяча гривен, правильно? Все, значит, от него. Урок звонит. Барабан плавный. Аккуратно. Тише. Все. Откуда, откуда? привезли? Звал, про... Ну, откуда сейчас везли? Оттуда и везли. Там все затерто все? Да, конечно. Не ну, нет ничего не, сделал дело, выбросил все. Зубы. Все, я попал. на Родонова. Все, давай. Потом. А что ты не снимаешь? Что? В смысле левый? Расслабься, я человека просто спросил, он... Андрюк, не, не гони, давай назад. Что, не, ты, что, забей. ты что, прикалывайся? Я просто, ты на клавочку мне сказал, что я спросил, не, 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 нет, не нет, ты что, он видел мой что, прикалываешься да ничего не видел, забей, все нормально. Давай он все, сейчас он копов наберет, слышишь? Не, не наберет он копов, расслабься. забей, нет, все нормально. Чувак, слышишь? Сейчас расход. Ты не наберешь на точно? Поле. Люди досить некомфортно почували себе, коли бачили револьвер у наших руках. Дехто навіть відверто злякався. Але ми вирішили продовжити і зробити цей пранк дещо жорсткішим. Що ви зробите, якщо на ваших очах підстрелять людину? Проїдете повз, викличете поліцію чи просто підете геть? Далі ви побачите кожну з перечислених мною реакцій. Конечно, ты дурак, ты сядешь в тюрьму, ты понимаешь, что ты больной на голову. Такого не сможет быть, ты просто. Я... Чувак, сейчас тупо. Э, эти. <звучит> <звучит> Ничего не случилось, это телеканал СК-1, мы снимаем телепередачу. Это взорвалась петарда, у нас с собой есть посвечения и редакционное задание на съемку. Андрей Иванюк, телеканал СК-1. Я тебя прошу, опусти пистолет. <Слышка> да ты, ты, ты дурак конченый, ты понимаешь что это, блин? Ты придурок, блин. Не, не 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 стреляй, не стреляй, не стреляй, прошу тебя, не стреляй. Не. Тихо, не стреляй. Чувак, ты ты, ты сейчас глупо сделаешь, я тебе клянусь, мужик, пожалуйста. Не надо, пожалуйста, опусти. 2-0. Будьте обережними, адже в наступному випуску одним з героїв наших експериментів можете стати саме ви. З вами була прихована камера. Побачимось за тиждень.